Друзья, всем привет, Даниил Медведев. Даня, мы тебя сначала по матчу помучаем. Скажи, первый сет, вот эти, наверное, два ключевых гейма при счете 2-3 и 3-4, когда тебя как раз брейканул Синнер. Что получалось, что не очень, и с обывательской моей точки зрения кажется, что ничего сверхъестественного Яник в эти моменты не делал. С твоей профессиональной точки зрения, и, может быть, с точки зрения Динары. Он очень глубоко играет, очень сильно, поэтому ты всегда под давлением, и как бы если ты не играешь свой лучший теннис, а когда я говорю лучший теннис, каждый удар важен, потому что как только ты ему даешь короткий мяч, в принципе, розыгрыш в основном закончен. Соответственно, ты должен играть глубоко, должен не ошибаться, это не всегда просто, когда ты там полностью в огне и там все попадаешь, тогда это возможно. Сегодня был не тот день, я немножко больше ошибался, чем там, в предыдущем матче. Ну и да, то есть это давление, постоянное давление, он принимает очень много, при том, что я подавал неплохо. И как бы часто это давление сказывается. Дань, сезон закончился. Может быть, он сложился не так, как ты мечтал и планировал, но он все равно потрясающий, да? И мне хочется у тебя спросить, вот этот год, мы все равно обучаемся каждый раз, вот чему он тебя научил, этот сезон? Наверное, этот год научил меня тому, что, как бы, скажем так, многие цели, которые я себе ставил в течение своей карьеры, которые шли постепенно, потому что 18 лет я ни в коем случае не ставил себе цель быть первой ракеткой мира, но постепенно, то есть там войти в сотку, войти в десятку, стать первой ракеткой мира, может быть, выиграть шлем. Многие из целей, которые я ставил, я как бы доходил до них. А в этом сезоне, в принципе, наверное, чуть ли не все цели, которые я себе поставил, и они не сказать, что были огромные. Это уже не быть там первой ракеткой мира и выиграть шлем, это были другие как бы цели. Я их не выполнил. Поэтому он научил меня тому, что окей, это не всегда так работает. И надо заново попробовать в следующем году, может быть, чуть, скажем так, чуть с меньшей самоуверенностью. То есть были, то есть были какие-то цели, которые я такой, окей, все, я постараюсь их сделать. И в итоге у меня это не получилось, то есть следующий год я поставлю себе те же самые цели, но как бы буду к ним аккуратнее относиться, наверное, так я бы сказал. А ты можешь их озвучить, либо это персональная история? Нет, это персональная история, разные совершенно, как я говорю, разные цели, и которые, вот я говорю, то есть в этом году, наверное, какие-то получились, но их было очень мало, меньше, чем обычно, и то есть в следующем году задача, то есть я поэтому вот уже в прошлом году я уже в каком-то смысле настроился на то, что будет в следующем году, а то, что в этом, окей, я это все приму, выиграл, Доминару вообще классно играл, сегодня, тяжело было, с Синнером не смог. А начиная вот там через 2 недели, или когда я начну предсезон, будут новые цели, точнее, старые цели, которые я постараюсь заново выполнить. Ну, и, конечно, наверное, самый приятный вопрос, ты сказал, что буквально через 2 недели предсезонка, но отдыхать-то куда поедешь уже? Не, я останусь близко во Франции, Горы? на юге Франции, да, даже не в горы, а близко, в общем, на море, скорее на море, чем в горы. Отдохну какое-то время, потом вернусь домой, чуть-чуть отдохну и как бы построим уже с командой предсезон, будем работать, ставить новые цели и, может быть, будем стараться придумать что-то новое. Удачи! Даня, спасибо тебе большое за интервью, Спасибо. за сезон. Спасибо. Друзья, Даниил Медведев.